А вы знали, что Бельгия вводит пограничный контроль внутри страны? И что это значит для тех, кто здесь живет по карте А? Сейчас объясню, а в конце самое интересное. Бельгия действительно усилила проверки на дорогах, вокзалах и в аэропортах. Теперь вас могут остановить прямо на трассе и спросить документы. Особенно проверяют машины с иностранными номерами, грузовики, автобусы и поезда. За последний месяц меня дважды останавливала полиция при въезде в Брюссель со стороны Антверпен. Проверяли мои документы и всех, кто был со мной в машине. Особенно интересовались картой А. Патрули уже работают и будут это делать как минимум 6 месяцев. Правительство говорит, что это для того, чтобы ограничить поток нелегальной миграции и не допустить, чтобы люди с убежищем из других стран оседали в Бельгии. Это не значит, что границы закрываются. Это просто временные проверки, как разрешает Шенгенское соглашение. La Belgique va renforcer ses contrôles dans son territoire. Elle veut ainsi lutter contre l'immigration illégale, mais aussi contre ce qu'on appelle l'immigration secondaire. Ça, en réalité, ça concerne des demandeurs d'asile qui ont déjà introduit une procédure dans un autre pays que le nôtre. Et la multiplication de ces demandes, eh bien, elle est interdite, mais elle reste une réalité. La Belgique va donc surveiller ça de plus près. Voici les explications de Laurent Rare. Des migrants arrêtés à la côte à la sortie d'un bus. Ce jour-là, ils tentaient d'entrer en Belgique sans autorisation. Ce type de contrôle va être renforcé suite à une décision du gouvernement fédéral. On constate qu'en termes d'immigration illégale, les chiffres continuent à augmenter. А вас уже останавливали на трассе? Было что-то похожее? Напишите в комментариях.